толпе все кто-нибудь поет. Вот голову его на блюде царю присунье подает. Вот он на эшафоте черном слагает голову свою. Там именем клеймят позорным его стихи, и я пою. Но не за вами суд последний, не вам замкнуть мои уста. Пусть церковь темная в уста, пусть пастырь спит, я до обедни пройду расистую межу, ключ ржавый поверну в затворе, и валом от зари притворе свою обедню отслужу. Ты, поразившая денницу, благослови на здешний путь. Дозволь хоть малую страницу из книги жизни повернуть. Дай мне неспешно и нелживо поведать пред лицом твоим о том, что мы в себе таим, о том, что в этом мире живо, о том, что зреет гнев в сердцах, а с гневом юность и свобода, что в каждом дышит дух народа. Сыны отражены в отцах, коротенький обрезок рода. 2-3 звена, и уж видны заветы темной старины. Созрела новая порода, уголь превращается в алмаз. Он под киркой трудолюбивой, восстав из недр неторопливо, предстанет миру на показ. Так бей, не зная вдохновения, пусть жила жизни глубока, алмаз горит издалека. Дроби мой гневный яд камень. Сопротивлялся блок.